по пилотированию самолета. А Максус наблюдатель. Да, Максус наблюдатель. Передай маме привет. Так, чуть-чуть носик ниже опусти. Ниже чуть-чуть. Вот так. Отлично. Сейчас будем выполнять заход на посадку. Зеленыш будет выполнять посадку. Почему? Чуть-чуть опусти его в таком положении, держи. Так, сбавляем тягу. Будем выполнять разворот. Пока идем прямо, пока прямо. Так, можешь плавненько создать правый крен. Правый крен, правый крен. Вот так вот. Выполняем разворот. Так, смотри на указатель скорости, контролируй скорость. Ну, скорость должна быть нормальная. Сейчас будем проходить зону турбулентности.